Приветствую! Сегодня на повестке дня у нас кирпичная кладка. И, как выяснилось, она вызывает много вопросов. Давайте попробуем разобраться. Я буду судить по личному опыту. Итак, часто в моей практике возникает потребность в кирпичной кладке. Это могут быть дома, сооружения разного типа, камины, печи, мангальные зоны. В данном случае я как раз делаю подобное. И основные два вопроса, которые я могу выделить из всего огромного количества, это первое – расход материала, то есть расчет расхода материала. И да, в Shapr3D у нас нет автоматизации, все придется нам делать ручками, по стариночке. И тут все просто. Имея площадь, имея объем, имея данные кирпича, которые у нас в проекте, расчет делается банально и просто. И второй вопрос у нас связан как раз-таки с моделированием. Какие техники мы используем, какие инструменты мы используем для раскладки кирпича и как это делать удобнее. Здесь я делю на две категории – большие и маленькие. В данном варианте я исполняю камин. Печь-камин, она маленькая, материала немного. Главное, что мне нужно, чтобы в дальнейшем составить план проекта, сделать рядовку, все, чтобы это было, это собрать все ряды, вот как я сейчас делаю в объектах, обязательно их проименовать, чтобы был полный порядок в рядах и в порядке их исполнения. Здесь у нас есть два типа исполнения. Мы можем использовать массив, можем использовать простое копирование и перемещение. Чем они отличаются? Да по сути ничем. После того, когда вы создали массив, вы можете также выделить каждый кирпичик и определить их в определенную папку. Что произойдет? Та папочка, тот объект, который у нас появляется в объектах линейный массив, он просто распадется, он останется пустым, а все объекты перейдут в ту папку, которую вы назначили. И далее вы можете спокойно использовать тот или иной кирпич. Так же, как и отражение. Если у нас объект симметричный, то мы используем, конечно же, отрисовку одной стороны, если мы знаем, что она такая же с другой стороны. Отрисовываем одну и симметрично отражаем. И в таких случаях, что касается линейного массива, очень удобно, потому что если вы хотите добавить или убавить ряд, в дальнейшем сейчас в видео вы увидите, как я это делаю. Я поднимаю ряды, несколько сразу штук. И что я делаю? Я вижу, что мне не хватает там одного ряда или двух, я просто захожу в историю настройки и добавляю их. Что касается больших проектов, домов, зданий и тому подобное, где у нас большие площади, кирпичной кладки, конечно, мы не будем вырисовывать каждый кирпичик, и мы не будем делить и размножать эту кирпичную кладку. Хотя бы по той причине, что объектов будет огромное количество, и просто проект зависнет, будет очень тормозить. Поэтому в таких объектах больших мы имитируем кирпичную кладку. Мы берем общую большую панель стены, к примеру, и накладываем паттерн шва, то есть узор шва, и выдавливаем. Таким образом получаем имитацию кирпичной кладки. Ну а для расчета, так как у нас нет автоматизации снова же в Shapr, нам не требуется, чтобы каждый кирпич был вырисован. А если нам необходимо, допустим, раскрасить в разные цвета, у нас идет какой-то узор, связанный с кирпичной кладкой, все это можно сделать в визуализации, используя разные цвета, и замечательно все это происходит, нет необходимости, еще раз повторяюсь, вырисовывать каждый кирпич. Так, моя кирпичная кладка, как видите, уже с учетом раствора. Здесь я использую 5 мм. Для визуализации раствора я не использую полностью заполнение, хотя тоже такой вариант можно создать объект прямоугольника, использовать булевую операцию, вычесть, и этот раствор будет как отдельный объект. Кирпичная кладка у вас будет отдельно. Я использую подобие, то есть я беру общую форму, обвожу, далее вы увидите, как я это делаю. Можем использовать эскиз, сетку для построения всей формы, если у нас объект без сдвигов, сплошная сетка, сплошное заполнение. Мы можем сперва отрисовать эту сетку, а потом просто выдавить. Но здесь учитываем, что все эти элементы будут привязаны к этому эскизу. Здесь очень важный момент. Если я в своем варианте использую прямое моделирование, я копирую объекты, не создавая новые эскизы. Когда мы отрисовываем сетку полностью, допустим, фасада нашего объекта, привязываем каждый из этих кирпичиков, мы привязываем его к этому эскизу. Но ровно до того момента, пока мы не дойдем до больной моей темы. И это массив по кривой.
И это была первая функция в моем запросе. Когда я давным-давно пришла туда, первое, что я запросила, это как раз-таки массив по кривой, потому что его безумно не хватает и в эскизе, и в прямом моделировании. Так хочется пустить камушки по кривой кольца, или же необходимые тебе элементы, болты или гайки, и этого нет. И здесь на ум приходит только одна фраза: «Дорогой мой дневник». Да, но свет есть в конце туннеля, и есть возможность, что в этом году все-таки этот функционал появится. Не могу раскрывать все, но, по крайней мере, могу сказать, что он будет. В каком виде, пока непонятно. В нашем арсенале пока остается именно эскиз. Здесь мы можем еще что-то сделать. Мы можем с помощью эскиза распределить на кривой наши объекты с помощью ограничений и привязки к каким-то определенным точкам или линиям. Итак, почему я выбираю окружность для построения? Потому что нет углов, нет каких-либо других линий, которые я должна привязать. Здесь я делаю ограничения только между этими окружностями, размерное ограничение, чтобы они оставались друг от друга на определенном расстоянии. Далее я выделяю кривую, выделяю центральные точки моих объектов и с помощью ограничения соединительного их соединяю. Что происходит? Они ложатся ровно на кривую, они могут двигаться по кривой. Главная цель выполнена. Необходимо, чтобы объекты были на определенном расстоянии друг от друга. И теперь я могу сформировать те самые прямоугольники моего кирпича, и они будут под нужным углом и в нужном месте. Если бы я изначально пустила прямоугольники, возникали такие трудности, как определение угла. То есть мне бы приходилось вручную практически каждый элемент редактировать и настраивать угол. По сути, сейчас я делаю то же самое, каждый элемент отрисовываю. Можно здесь использовать симметрию, так как все-таки наша дуга делится на два абсолютно идентичных отрезка. Скорее всего, мне просто здесь делать нечего. Я никуда не тороплюсь, поэтому я отрисовываю тут каждый прямоугольник. Жду ваших вопросов, конструктивной критики от специалистов. Приятного и полезного вам просмотра. Увидимся на следующем уроке.